Следующее стихотворение для всех, безусловно, но в первую очередь для тех, кто пришел на этот концерт, потому что переживает что-то непростое в своей жизни. И вот этому человеку, я надеюсь, что его здесь не больше, чем один, хотя надеюсь, что вообще здесь таких людей нет, я хочу сказать, запомни самое главное, так будет не всегда. Так будет не всегда. Запомни эту фразу. Любовь придет в твой дом или наоборот. Ты станешь мудрецом или утратишь разум. Нельзя предугадать судьбы своей исход. Так будет не всегда. Цени родных и близких. И в зеркале лицо напрасно не кляни. Пиши своей любви безумные записки, пока горят в глазах безумные огни. Так будет не всегда. Твой смех заменит слезы, да, у всего, мой друг, недолгосрочен век. Беспутство сменит путь, стихи заменят прозу. И человека, да, заменит человек. Не унывай в беде, будь благодарен в счастье. Жизнь — бешеный поток. Вода, вода, вода. Если душу рвут тревоги и напасти, запомни, милый друг, так будет не всегда.